вашему вниманию краткий видеообзор тягача R420 2012 года выпуска, пригнанного из Голландии. Пробег э, указанного тягача 515 тысяч километров. Как я ранее говорил, пригнан он из Голландии. Э, тягач соответствует экологической норме Евро-5. Топливная система HPI с добавлением Мы уже успели сделать предпродажную подготовку. На этой, на этой единице обновили, свежили краску на дисках резина спереди 315 на 70 достаточная глубина порядка 50% сзади резина 315 на 70 тоже при шестом. тоже в порядке два топливных бака слева на 700 литров, справа на 400. В целом, можете убедиться в том, что кабина находится в хорошем состоянии. Тут вполне стандартная комплектация как для подобного рода тягачей. Есть кондиционер, управление круиз-контролем на руле, бортовой компьютер, автономный обогреватель кнопка его включения. Пробег 500, тысяч, как я говорил сейчас его заведем. Двигатель работает ровно. Стоимость этого тягача 43 с половиной тысячи евро. Для того, чтобы выбрать подходящий вам тягач, вам необходимо приехать на 50-й километр трассы Киев-Житомир в центр по продаже техники с пробегом официального импортера компании Скания Украина на территории нашего центра. Вы можете ознакомиться и выбрать любую подходящую вам спецификацию тягача. Также воспользоваться финансированием, которое предоставляется нашей финансовой компанией Скания Кредит Украина. Валюта финансирования как евро, так и гривна кроме этого, вы можете воспользоваться нашим комплексным решением по продаже техники с пробегом, а именно приобрести контракт на обслуживание тягача, воспользоваться услуги, услугами драйвер-тренинга. Приезжайте, будем рады вас видеть.